Вы не поверите, в Дубае появились премиальные апартаменты у моря с хорошей ценой недалеко от даунтауна. Жить у воды – это особый образ жизни. Доступ к частным пляжам и виды, которые вдохновляют. Это все совмещено в уникальном полуострове, которое будет окружено водой, и обычно этот фактор будет влиять на рост цен на недвижимость. Только представьте, вы живете в жилом комплексе, где есть все. Рестораны, кафе, зоны отдыха, фитнес-центры и даже причалы для яхт. И самое интересное – это рассрочка на 4 года за время строительства. Если хотите больше информации по этому району, пишите в комментариях и отправлю вам подробный файл.